Всем привет, ребята, и сегодня мы проходим 99 ночей, но с рандомами. Просто начала камера, и тут вдруг кто-то помер. Как она померла? Это вообще что было? Девочка умница, она вот правильно говорит, она... Молодец. К сожалению, мне придется это будет такими квак-квак заряжать. Ну ладно. Чтобы Машу не забанили, а я буду пытаться, чтобы Машу забанили. I'm sorry. Я сейчас просто потому что не могу. Это кошмар какой-то. Конечно, мы сегодня идем с рандомами. Это самый интересный факт, который я могу сказать. Это ужасно. Да боже, Яна, помоги, меня девочка преследует и не дает мне сундуки открывать. Ты где? Да вот в доме сижу. Еле-еле как что-то делаю. Не дает вообще ничего делать. А давайте пойдем лучше с рандомами. Ребят, закрываем тему. Не-не-не-не-не, мы уже пошли. Простите, пожалуйста, но блин. О, хороший мешок. Это очень хорошо. Вот кто пошел спасать ребенка без меня? Мне кто-то объяснит? Девочка, отдай ключ. Господи, ребят, как же я ненавижу идти с рандомами, но ради видео мы пошли. Это боль по сердцу. Забыла, кстати, в начале видео сказать, что мы должны прожить 99 ночей. Но вообще нам бы хорошо прожить бы хотя бы 50. Хотя бы. Поставили. Я не знаю. Я вообще за крафтом не слежу. А кто следит? Молодец. Блин, это вообще было эпик. Ты такая... Господи, вот бы она грядки поставила. И она ставит грядки. Я очень надеюсь, что сейчас наступит утро, потому что я хожу в неизвестной нам местности. О, а вот я и нашла ребенка, прям на него уткнулась. А ты что, залез наверх? А ты что, залез? Ну, я говорю. Что наверх-то залез? Так, что я делаю? Я слежу за крафтом. И девочка, кажется, хочет с тобой спасти ребенка, потому что она пошла, кажется, к объявлению. Ё-моё. Нет. Я сейчас... Нетушки, я ее не пущу. Ну, у нас на второй день идеальный собак. Я пошла за вещичками, потом мне мало нет. Ё-моё, я так испугалась. Я не заметила, что там 3 волка. Я думала, там 2 осталось. Вот, и я чуть не подохла, потому что у меня вообще нет хп. Это кошмар, у меня нет хп. Что с лошадью? Его? Она упала сначала в грязь какую-то, а потом опять встала. Яна, Чё? я тут тебе кожу альфа-волка принесу. Ты умница, Маша. Ну, еще и какому-то левому человеку. Монет не хватает. Ужасно, я сейчас соберу монету. Еще какому-нибудь левому человеку тоже принесу. Потому что, как бы, я всегда спасала ребенка сама. И, как бы, ну, не было никогда это такого, что спасает ребенка кто-то другой. По крайней мере, с вами, друзьями, всегда было так. Это что-то я про одну полку поставила для шкур альфа-волка. Мне не страшно, что ты там поставила. Маша, где мясо от волков? Я откуда знаю, где мясо от волков? Придется путешествовать. А, кстати, я забыла вот эту большую поставить. Зачем я это купила, я не знаю. Поехали ставить. Ой, у нас тут уже как бы это, ну, не страшно. А я не понимаю, кого он там перебивать пытается. Фантазия. Это что? Азия, Австралия и Азия. Ладно, уже хоть что-то залутали кузницу с рандомами.
А у нас на 5-й день, мне кажется, идеальная база. Я пока что не видела нашу базу. Зачем я это купила, Маша? Я не знаю. Увидишь, посмотришь, что я купила. Окей. Так, тебе не нужен хороший мешок? Нет. Говорит, что Окей. мясо называется. Так, я хочу сделать шапку какую-нибудь резинового биома. Ну, это, конечно, проблематично, но можно попробовать. Мне кажется, я 100 кроликов переубиваю, и этот момент, как я буду убивать кроликов, я просто убольшу. А, нет, Я все забыла, Окей. что нам нужен для базы. Мех арктической лисы, это вообще проблема. Я тут медведя слышу. Мне не нравится, что я медведя слышу. Блин, вообще не попадаю в лесу, конечно. Че, обычный Марсель выпал? Тихо, тихо, чё ж сразу лето понападало? Да ну кыш. Видишь, я сказала. Фу, ничего себе, конечно, тут быстро подобываю. Мне сейчас нужна просто еще одна крольчья нога, и все, я могу делать еще шапку или что там еще возможно сделать на 2-м уровне. Да. И канистра выпала. О, крольчья нога. В нужный момент. Так. Боюсь спросить, что там уже ты несешь мне. Теперь мне нужно Возвращайся 3 на базу. меха. Ну, это я добуду 3 меха скоро временем. Ой, подожди, тут этот чел пришел. Маша, на сначала. Что такое? О, спасибо. А чего у меня так много всего? Так, первым делом принимай крольчик. Где он? Че? А где он? Я не поняла, где он ушел от нас. И у меня сильный фонарик есть теперь. На, теперь ты это. Ладно, вот это заберем. И кожу альфа-волка. О, вот это. Смотри, что у меня есть теперь. Смотри. Да, состоится. Да, не состоится она. Просто будет, можно сказать, это и так сойдет. Не буду ничего переснимать, ничего не знаю. Я ничего переснимать не буду. Ну, ребят, скажу... О, вернулась. Ладно. Хотела тут попрощаться, но рандом вернулся. Поэтому нельзя прощаться. А у тебя есть? Нет. Но... Зиги пожарный, чтобы иногда ты могла и меня и так называть. Разницы нет. Меня называть можно. Меня и так можно называть. Все-таки мы же друзья. Почему? На подиуме. Девочка на подиуме. Были робоксы, я бы ее за робокс возродила, но невозможно это. И не говорите, что это пустая трата робоксов. Я знаю. О-а. Ов. О-а. Ов. Коплю на кровать не трогать. А, кому я это говорю? Я не знаю, знаете ли вы мое лицо, но у меня отключилась подружка. Ё-моё! Помогите, у меня отключилась подружка. Да, придется мне немножко, конечно, перемотать видео, но не страшно. Бум. Что мы заберем? Алло. Абонент сейчас не может. Маша, у меня тел сел. Понятно, ребята, у нее тел сел. Ну, может быть, на этом уже и пора заканчивать наш видос. Без этого мы не продержимся и подобное. Мне еще надо делать уроки. Поэтому я думаю, что нам пора заканчивать. А на этом все. Хотя, стоп. Хочу вам подвести итоги. С рандомами возможно пройти сколько угодно. Но главное, вам нужно принять тот факт, что на это потратится довольно много времени, чтобы проходить с рандомами. Так как они все равно не понимают, что вы хотите от них, что они хотят. То есть они у вас у всех все по-разному, что из-за чего может произойти такая путаница, что рандом
не пойму, что делать, из чего вы будете дальше проходить этот раунд. Ну а так, ребята, в принципе, вот теперь уже можно говорить. Всем пока-пока.